Еще проснимать. Долбаное время. Научился ненадолго. Всем привет, с вами я, Шут, и я записывал вторую часть. Поставил на паузу и пошел в баню, потому что я живу в деревне. И на паузе было, какого-то хрена. Приложение подумало, все харе, давай я вот этот вот фрагмент отэтовую тебе. То есть сохранить, точнее. И я думаю, какого же этого хрена я еще за кадром, я говорил там в той записи, видео, что то-то. Я за кадром, поставлю на паузу, чтобы вы на это все не смотрели, как я строю, а то выйдет там 39-й ролик. Потому что в прошлый раз я не хотел, чтобы где-то по 20, по 30, было минут. А тут вон как произошло. Я пришел с бани, все такое. Захожу, включаю телефон, а тут бац, вот это вот. А вот фиг себе. Хрен ты даже снимешь. Так что да. Я за кадром много построил. Хотел да, вот нахуй. Вот что я построил за кадром. Вот что я построил за кадром. За кадром я это все строил. И эта запись просто удалилась. Охренительно, не так ли ведь? Так. Да уж да. Блин, я же не продумал, как. Смотрите. Я множество идей взял с канала Топси. Посмотрю, может быть, я так, чисто для вот, как вот эту вот хрень построить, там, где пожарный этот шкафчик, как построить именно вот это вот шкафчики, то-то сюда. Я вот посмотрю. Механизм, конечно же, я сам проведу. Работает все-таки тут. Как видите, тут охрана всего. Если что, конечно, я автора оставлю в описании, чтобы вы и посмотрели его видеоролик. Сойдет. Да уж, да. Охренительно все вышло просто. Охренительно. Ха-ха. Я еще как долбоёб разговариваю. Только... только вот с рычагом. Она неприятность. Активировать вот что. Смотри-ка. Вообще, по идее, это должна быть кнопка. Вот кнопка именно. Вот как бы построить так. Это плюс, если что, я в плоском мире. И то есть там просто будет за место лифта, спуск в воду. И все. Я потом ландшафт повторю. Может быть, ландшафт я повторю туда-сюда. Это, конечно же. Да. Может быть, я еще
Ну, короче, вот это вот здание. Ну, я буду все по раздельности этовать. Потом все это соединю в обычном мире. Ну, без вот этого вот плоского, потому что на плоском легко проектировать. Понимать для меня. Может быть, я засниму ролик, видео, где, если друг согласится играть в метель, ну именно на этой карте. Блять. Охренительно будет. Ну вот только мне на... Короче, я, конечно, понял, как это вот. Короче, пускай вот тут вот будет это. Блин, это чё? Так вот. Надо блоки поставить. Не, это уже заборчик. Заборчик у меня какой? А где вообще у меня заборчик? Херовчик. Вот. Снова надо снова. Так, ну я... Ну, из дерева, в принципе, то есть сделаю. Так. Вот так. Не-не-не-не-не-не-не. Тогда вот так вот. Во, найс, найс. Не лагай. Так. Вот так. Вот так. Сюда. Не-не-не. Так вот. Вот так вот. Все. Так, ну, остался только механизм. Как будет открывать эту дверь. Ну, смотри-ка. Если я... Так, ну, так. Что тут вот? Лагай. Так, а если я сделаю вот так вот? Вот так вот. Вот так вот. И сюда пыль. Не пыль, а редстоун пыль. А вот. Да ты ёпарасы-то. Я лагай на шарм пустишь. Так. Если я вот так вот сделаю. Да, все работает, все работает. Так, хуяк. Ну, конечно же, тоже мог подумать без такой чего, то здесь не худо. Так, это получается так, где будет причинность сигнала. Сейчас включим. Бац. Ага, смотри-ка. Ага, значит, тут поставлю. Оп. Да, вот. Повторитель или как там? Так, сон. Не. Правильно. Во. Вот так вот. Вот тут хреново. Вот. Блин. А если сейчас? Нет, смотри-ка. Значит, будет видно. Ну, можно подвинуть, но тогда вообще хрень будет полная. Ночка наступает. Время день.
Ладно, это я оставлю. Идейку я эту оставлю. Но я потом посмотрю, как сделать. Ну или при помощи командного блока. Тогда все нормально будет. Потому что сейчас я чуть не понимаю, как делать. Как сделать статик скрытого. Главное сейчас карту просто построить, вот эту вот карточку. Карту просто построить, чтобы просто построить карту. И все. Так, ну что, могу, но только мне лень. Смотри-ка, вот тут вот. Так. Опять же. Так. Ты что, охренела? Ну, пизду отсюда. Так. Здесь вот сюда. А вот нет. Я длину на. Блин, не лагай, подожди, телефон. Блин, эти слизняки нахрен. Своими хернями вот этими. Частицами. Что ты хрена нахрен. Жрут. ФПС у меня. Пошел ах. Надо мне тут ФПС под 0 спускать. Ты тоже пошел. Вот из-за них у меня что-то. Или это из интернета, или это из-за них. Пошел отсюда. Не надо мне тут ФПС жрать. Сука. Не надо мне тут ФПС. То ли это шейдер жрут ФПС, то ли это слизни своими частицами жрут ФПС. Мой бедный телефон. В плане в том, что он пипец как работает. А его не ценят и готовят. Могу просто бросить. Не, ну может... Ну я не знаю... Я помню, что тут есть окно. То ли вид на деревья, то ли... Да-да-да, это вид в вторую... в третью главу Юджи. Ну вот только... Тут только... Я могу тут все локации построить, потом думать, как строить. Нормально. Перенести этого все в другой мир, где уж я так уж говорил, где так, Юма, давайте я лучше все как. Короче, вот так вот я все делал. Но я не смог сделать шкафчики. Опять же. Утопить посмотрю. Потому что или при помощи модов мне тут надо, или еще чего-то. Ну, может быть, я при помощи модов тут установлю все. Тогда все нормально будет. Так что да. Хреново. Я рыл
Если не получится, как вот, ну, или посмотрю Топси, или там найду мод на эти, как там его, по типу security крафта или еще чего-то. Ну, на все, вот, на мебель, во. Тогда вот буду. Тогда да. А так, если Real вдруг согласится... Блядь! Сука, я застрял! А если друг согласится еще в поучаствовать, где вот будет самая отыгровка метели, то это вообще охренительно будет. Так что да. Всем до встречи, всем пока. С вами был я, Шут и Покеда.